Да, походка очень уверенная. Так, свой голосок. А ты ругаешься чего? Чего ругаешься? Ну да, пришел ругаться. Чего ты ругаешь сразу? Ну хорошо, ты пришел ругаться? Ну не, так, ну вот и другой разговор, да? Ну давай сейчас спой песенку свою красивую. Ну, давай. Так, ты решил меня обойти стороной. Потому что я хлебушек достаю, поэтому тебя стороной решила обойти. Вот так тебе лучше видно. Смотри, Не давай горбушку ему, не. у меня не Аня, берет. не давай горбушку, дай мне Хорошо. мягкую